Мои дорогие и добрые друзья, вот и прошел еще один год. Он был такой же насыщенный, как и предыдущие года. Мы с вами теряли и находили, плакали и радовались, блистали и терпели поражение. Но все это делало нас только сильнее. Несмотря ни на что, мы продолжаем идти вперед и верить. Давайте и дальше будем помогать друг другу, дарить улыбку, позитив и счастье. Ведь если каждый из нас будет излучать хоть чуточку добра, мир станет светлее. А вообще, как сказал великий Дамблдор, счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету. Я желаю вам забыть все обиды в новом году, все грустное и тяжелое оставить в прошлом. Не берите их с собой, они вам не нужны. Войдите твердой и уверенной поступью в этот год и начните заново делать свои важные дела. Будьте мудрее на год, покажите всем, на что вы способны. Раскройте свои таланты, усердно старайтесь и работайте, много работайте. И просто любите. Любите в первую очередь себя, родных и близких, друзей, врагов и вообще все человечество. А сейчас пойдите и обнимите своих самых дорогих людей. С праздником, друзья! С новым 2022 годом! Ну что, мои золотые? Итак, зачем я здесь сижу? Выгляжу немножечко как человек, сидевший в местах не столь отдаленных, под елочкой, все как нормально, все нормально. Зачем я здесь? Затем, чтобы вас поздравить. Еще раз я присоединяюсь к своим же словам, сказанным ранее, и хочу еще раз вам выразить огромную благодарность, что вы у меня есть, что люди, которые пришли в этом году ко мне, они со мной останутся навсегда. Я вас всех безумно люблю, каждому жму руку и желаю только позитива. Поверьте мне, что будущий год, который настанет, он будет неповторимым. И я обещаю вам, что он будет лучше, чем предыдущий. Со мной вы точно не соскучитесь. Ладно, мои хорошие, с новым 2022 годом! Все, спасибо!